то ли к сожалению, то ли к счастью я. Мало чего смогу добавить к тому, что было сказано, поскольку все сказанное на 100% соответствует действительности относительно того, как оно есть сейчас. Но мы все являемся пользователем горячей воды. Приходим домой, кран открываем, горячая вода идет. Это значит, что те процессы, которые сегодня ну, проходят в городе и те предприятия, которые обеспечивают эти процессы, они работают. Ну, конечно, трудности есть. Трудность состоит еще и в том, что Действительно, государство определило новый орган, который называется Национальная комиссия регулирования рынка коммунальных услуг, но обозначило его работу начиная с 1 января. Вот. И то, что раньше делали органы местного самоуправления, теперь это с 1 января будущего года должен делать это новый орган. Старый орган, который НКР, он влиял ну, для нас, только на производственную составляющую тарифа. То есть в тарифе есть три составляющие. Это производство, транспортировка СБ. вот. и сбыт. Мы тоже готовим документы и тоже их сейчас подаем, и не совсем понятно, в какие сроки, как именно, и это будет рассматриваться, какой тариф получится на выходе, поскольку ну, тут очень много вариантов. Если тариф повысить на 25%, то мы будем прекрасно понимать, что это убытки. Вот. Сегодня механизма источника компенсирования этих убытков реально нет. Как это отразится на работе предприятия, ну, мы все взрослые люди понимаем, что предприятия, эти, собственно, как наше, так и обл. теплокоммун.энерго, это, скажем так, емкие предприятия с точки зрения оборудования. Оборудование небезопасное, оно требует ремонта постоянного. Если будут отсутствовать элементарные средства, то ну, много вероятно, что это как-то будет отражаться. Хотя, с другой стороны, ну, наше предприятие сегодня как закончился тот отопительный сезон, сразу же началась подготовка к новому. Ну, как я уже говорил, наверное, наличие горячей воды сегодня в наших ранах это лучший показатель того, что предприятие работает стабильно.